Спасибо. Это четвертая ежегодная выставка нашего фотоклуба. Фотоклуб называется «Витамин». Он основан на базе Мариупольской школы фотографии. Эту выставку мы посвятили Елене Поляковой. То есть это наша коллега, которая полгода назад умерла, не справилась с болезнью. Но она как часть нашей фотосемьи осталась вместе с нами. Поэтому мы эту выставку посвятили ее, экспонируем часть ее работ выставке участвуют около 22 авторов, порядка 140 работ, точнее бы там 138. Начиная от фотографий маленьких детей, животных, пейзажев. В общем, можно найти для себя не, не, просто новые эмоции, а можно найти для себя кусочек нового мира, потому что посмотреть глазами другого человека это всегда прекрасно. Она одна из первых выпускниц фотошколы. Э, э, все выставки, которые проводились, непосредственно были с ее присутствием. Э, все, мы э, несколько раз участвовали в фестивале фотоклубов Украины. И последние два года, когда мы занимали четвертое и пятое места. То есть она была полноценным участником команды и работы экспонировались ее на всю Украину. Насколько, если помните, даже по предыдущей выставке она довольно часто победитель номинации «Портрет», номинации «Пейзаж». Здесь в выставочном зале на данный момент предоставили несколько работ, которые экспонируются. Вначале при входе висят непосредственно ее фотографии как автора.